Надо этот утор на бумажного котика рисуем два ушка путем вот так вот продолжим тут так само и служаем. путем малюем нишки парадни вот так вот вот. Конечно же, пальчики. И грудку. Готово. Теперь, по моему взгляду, самое сложное. Ну, может, для кого-то. Глаза. Малюем вот такую вот линию. Вот тут и извушаем. И малюем два зрачка и закрашиваем. Вот так вот. І вторий глаз такий самий, як оцей. Тепер малюємо носик і ротик. Рисуємо таке сердечко, і від нього отакі от, от, от лінії. Ось так от. Також отакий от от оттінок має кісь я буду такого оттінка. Також можна додати аксесуари на ушко. І тепер ушко. І второе. Готово. Тепер малюємо задню частину. Магія монтажа. Тепер малюємо хвостик. Хвостик дуже легко малювати. якийсь у нас не... пушистая. Вот такие вот хвостик получается. Так уж я и решила сделать аксессуары. Бантик. Да. Вот такую вот повязочку. И ушейник. Пиши, делать вторую часть.